Всем привет, меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинске, занимаюсь печным делом. Мне вот и позвонил клиент, он сказал, что у него и дымит, и камин, и до этого мы с ним часто и много и созванивались по поводу и камина, решали и некоторые и вопросы в сфере и цены. Он говорил, что дорого, вот, и хотел, чтобы мы сделали подешевле, но я сказал, что в Пинске только несколько человек сделает эту работу. И, как выяснилось, я оказался прав. И он мне и позвонил где-то и в четверг и сказал, что ему сделали и камин, он сильно дымит, вот, и попросил меня и подъехать, и посмотреть, и посоветовать, может, и что-то надо будет сделать, или исправить, или доработать. Готов был и заплатить деньги, также он и согласился все это снять на видеокамеру. Я же, конечно, мне это все интересно было, вот, и я вместе с ним поехал и посмотрел, ребята, и также и приглашаю вас и посмотреть, что из этого и получилось. Там был этот и человек, который это делал, он все пытался и доказать, то, что все нормально, в порядке, а как и узнал от заказчика, что я приеду с камерой, то он старался все это дело на камине вытереть, спрятать. Ну, долго говорить я, ребята, не буду, что из этого получилось. Смотрим. Все, поехали. Ребята, мы приехали посмотреть это и камин, и решить с ним некоторые и вопросы. Заказчик говорит, что он на него поддымливает, да. Но сделана уже частично труба, но я думаю, что при такой и высоте трубы оно должно, ребята, спокойно работать. Что мы видим, да, вот сразу идет и дымление, и вот есть уже как бы трещины в вкладке. И почему это и произошло, давайте вместе с вами, ребят, посмотрим. Так, вот как вы видите, вот самая и распространенная и ошибка, здесь и нету зуба, и просто и отверстие в стенке. Ну, это как делают в обычных и печах, но для камина это делать категорически и нельзя. Должен быть идти по задней стенке зуб, и все это и сужаться в дымосборник, а уже и потом уходить и в трубу. И получается, дыму проще выйти через это большое и отверстие, чем пойти в то, ребята, узкое отверстие. Также здесь есть задвижка, да, ребята? Есть она, да, вот есть. Хорошо. Давайте и с вами говорить дальше. Что мы будем с вами тут делать? Надо переделать. Надо переделать. Ну и изначально вы ее, как ее хотели сделать? В виде и камина или камина печи? Ну, хотелось бы, чтобы камин был. А, чтобы был камин. Но и чтобы он грел. Он обогревал. Чтобы он грел, да? Чтобы было. Ну, смотрите, вот надо было здесь сделать это и зуб, как в обычном и камине, и ставить и задвижку на прямой ход. И получается, он будет и уж работать и напрямую. Если вы хотите, чтобы грелась задняя стенка, дверцу и закрывайте задвижку и на прямой ход, и уже греется как бы задняя стенка. Это как я вижу. Вот. Ну, я скажу, что так, это сделано и неправильно. Вот. И почему? Потому что уже сразу видно и при топке дымит. Вот. И нету отделения огнеупорного, вот, и кирпича от простого и обычного, и он с ним вместе перевязан. И чтобы такого и ребята не было, заказывайте лучше у специалистов. Сейчас интернет, те люди, и которые честно и правильно делают, они стараются свои фото работ и вылаживать, как-то себя и рекламировать. Даже самое и простейшее зайти на соцсети в ВКонтакте или в Одноклассники, посмотреть просто работы, а если вы уже сильно и сомневаетесь, и попросить у этого и печника поехать на его объект и посмотреть его работу, чтобы в процессе вот такого не было. Получается, дом только строится, вот. Ребят там уже режут, пилят, сейчас мы еще и пообщаемся с клиентом, вот, и уже дальше будем принимать какие-то решения. Сейчас, ребята, вместе с клиентом затопим камин, проверим, как он работает. Давайте. Тут такая спорная создалась дискуссия, что при сухом топливе
будет все работать, все будет Ну, нормально. не это, но выхватывает это, но более-менее нормально. Я Вот. говорю, вот там поменять эту. Сейчас, ребята, с Виктором протопим, посмотрим. Вот. И примем какое-то и решение, и вы тоже можете и писать и в комментариях, что нам с этим делать, ребята. Вот. Вот, видите, сразу идет дымление, вот сразу видно немножко. Просто да, тут может быть еще и сам есть сквознячок, тут и стоит как бы на продаваемой части. Задвижка там, ребят, уже открыта, да? Открыта, вот. И смотрим и на горение камина. Сейчас мы прикроем дверку, чтобы не подымливало. Вот так. Откроем поддувало. Ну, все можно сделать, чтобы не разбирать. Так, дым, ребята, идет. Что-то я не вижу. Ну, в принципе, должен идти, должен, потому что здесь уже через дверку он не выходит. Не дошел. Так, ну давайте уже немножко разгорелось, хотя бы чуть-чуть приоткроем, чтобы был доступ воздуха. Вот, ребята. Вот, видите, даже чуть-чуть приоткрытой, чтобы был доступ воздуха, все равно, видите, дым это не заходит в Тут трубу. это может еще парность идет, о, стекло мокрое, понимаете? Ну, и оно видно, что дым идет. Да, ребят, дым идет. И мы сейчас примем и решение, что делать. Человек, который делает этот и камин, говорит, что что-то и можно и исправить, и, ребят. Ну, давайте вместе с вами посоветуемся и посмотрим, что здесь можно исправить. Но я думаю, что его лучше всего и разобрать до низа. Вот, и до низа сделать нашу правильную и систему, чтобы все, ребята, было в порядке. Вот мы опять открываем. Вот и представьте, дом уже был бы сделан, сделали бы такой камин, сделали бы красивый потолок, приоткрыли бы дверку, и в течение получаса весь потолок был бы у вас уже в копоте. Ребят, и думаю, что этого не стоит это. И что каждый должен заниматься своим делом. Если я печник, я печник. Если я кровельщик, я кровельщик. Потому что все нюансы не... Так ты скажи, что там еще по это. Там 12 на 12 вытяжка. и там вот еще сейчас я поменяю там, и тогда посмотрим. Приедешь, тогда я специально тебя позову, и это, и посмотришь. Говорят, что там переделают, сделают шире и отверстие, и оно будет тянуть. Я думаю, что ребята вряд ли. Почему? Потому что, вот видите, дыму проще, конечно, выйти сюда, потому что, видите, у него нет и заданного и направления. Он ударяется вверх, и его крутит, часть дыма, конечно, попадает в трубу, но там еще сделаны как бы хода. Вот, ребята, видите сами. Прошло, ребят, по пару минут, вот, как видите, все равно все дымит, вот, получается, попадая туда, там идут такие хода и идет в трубу. Но видите, что дым в трубу не заходит. Половина дыма выходит в дом. Ну, не половину, я думаю, что весь, потому что сверху там вот чуть-чуть только, может, 10% только дыма идет. А здесь вот так, ребят. И заказчик говорит, что еще надо обложить это дело плиткой. Но, ребят, как вы знаете, что здесь у нас идет стенка, и мы такие не делаем. У нас идет и второй, и контур с обычного красного кирпича. Середина вместе с дверцей остается сама себе. А мы уже делаем с огнепорного, то есть с обычного кирпича, либо с пеноблоков. Это дело можно будет и облаживать, и спокойненько не переживать, что плитка отвалится. Вот. Еще, ребята, прошло пару минут, как видите, труба и не прогрелась. Давайте вместе с вами еще закроем. Все в дыму. Так закроешь, когда он не идет. Ну, конечно, не идет. Это все равно это не выход. Дым, конечно, не будет идти, потому что уже уменьшился объем входа воздуха, и только попадает он снизу. И получается, это нижнее отверстие меньше самого входа в трубу. Но, как видите, уже камин потихоньку тухнет, потому что нету подачи воздуха откуда? С улицы нету. И не предусмотрена система также. Вот здесь вот снизу не предусмотрена, так как эта дверца и
не сильно дорогая, а Регулируется. Вот это вот сейчас, А- по-моему, поддув. бюджетный вариант. Вот видите, даже не работает при поддуве. Вот мы с клиентом прикрываем, и как видите, вот тухнет и не хватает. Не хватает воздуха. А если бы стояла бы дроссельная засолочка, мы бы ее открыли бы, подача воздуха бы с улицы пошла и все работало. Видите, ребят, надо спасать огонь, потому что сейчас он бедный задохнется. Вот, надо приоткрыть. Вот сейчас, видите, сразу свежий воздух пошел, и вместе с воздухом стал выходить дым. Вот видите, ребят, все. Ой, о. Ребят, и напутствие будущим клиентам и заказчикам. Всегда едьте, проверяйте и смотрите всех пищевиков, кто вам будет делать камин, либо просто смотрите их работы в интернете, либо по рекомендациям. Никогда не берите человека, тот, который делает крыши или строит дома. Каждый должен заниматься своим делом, потому что в этом он и развивается, и растет. Ну, на чем мы с вами становимся? Виктор, Надо переделать. переделать. А кто будет делать и камин? Кому доверите? Уже у меня сомнения пошли По поводу кого? по поводу не специалистов. Не специалистов. И что не посоветуете будущим клиентам или заказчикам? Ищите всегда хорошего, надежного человека, у которого есть образование и опыт работы. Делать камины. Да, и чтобы и такого не было, чтобы и напрасно не улетали ваши деньги и нервы ваши были испокоены. Правильно? Да, да. Вот видите, ребят, вот уже слова нашего клиента. Чтобы такого, ребята, не было, да? Нервы вылетать, еще больше денег. Да, а нервы за деньги не купишь. Плюс и придется весь этот кирпич и взламывать его, получается, чистить. Также идут споры с тем человеком, который это делал. Он доказывает, что тут все сделано правильно, что можно сделать, что он прав. Но я говорю, что он не прав. Видите, ребят. Еще плюс заказчику придется и решать эти и проблемы. Ну все, ребят, оставайтесь с нами, что будет дальше. Смотрите.
соглашались, ехать были, делать мне камин за $500. Ну а чего они боялись? Но у них было условие, чтобы я за ними заехал, А, потом привез их, и потом, когда они сделают, обратно их завести в Минск. Я не захотел. Я хотел искать на месте уже человека. это и получается минские ребята хотели, чтобы вы за ними в Минск приехали, Ну да, сюда привезли и накормили, напоили, дали им работу, и чтобы вы их завезли обратно. обещали, что сделают за 4 дня. Обещали, что сделают за 4 дня Да, камин. да, Ага, ясно. за 4 дня. Ну а говорили они про пинских ребят? Говорили, говорит, у нас есть конкуренты, от которых мы можем получить. А, они говорили кто? Называли, я что-то забыл. Ага. Ну я, может, и Там догадываюсь, кто это. Там какой-то знаменитый печник в Минске. Ага. Вот они его знают хорошо. Знает хорошо. Ну, в принципе, так вот, ребята, получается, да, готовы приехать из Гродно, как бы из Минска делать ребята за $500. Мы, в принципе, тоже делаем и за такие деньги, и как качество такое же самое, ребят. Видите, что? Да, лучше всего проще и позвонить, узнать от людей, где, что, как, поехать на объект и посмотреть. Может, все уже работало, все в порядке. Но мы сейчас можем, в принципе, поехать к одному клиенту. Я бы сейчас не позвонил, посмотрели бы кабину. А где он живет, далеко? Вот здесь и недалеко. Хотите? Давай глянем. Сейчас я отзвонюсь, ребят, и Это который ты уже сделал, да, его? подождите, я его сделал уже больше, чем год назад. Сейчас позвоню Андрею, если он дома, мы к нему подъедем. И отзвонился клиенту Андрею. Все в режиме происходит онлайн. Сейчас мы посмотрим камин. Я не звонил ему заранее, чтобы если где-то и камин чуть и подымли, чтобы что-то где-то спрятал, все это убрал. Вот. А сейчас вот Виктор говорит, что когда тот печник, который делал этот и камин, он узнал, что я приеду снимать с камерой, он старался что сделать? Вытирали закопченный кирпич. Они уже как бы готовились. Они, зная, что приедет камера, они старались вот спрятать скорее этот черный дым, что выходил и остался и на стенках, и камина. Вот. Сейчас вы видели этот и камин, сейчас мы едем к нашему клиенту Андрею, который давал отзыв вот такой классный. Заказчик, он без проблем. Мы с ним говорили, что если какие-то будут и вопросы, или захотят и будущие заказчики посетить и камин, то без проблем можно будет и приехать, и посмотреть. Сейчас сюда и направо поворачивайте. Мы договорились, что тоже там будем снимать все на видеокамеру. Вот со мной едет. Я думаю, что, надеюсь, будущий мой заказчик, он уже убедился в работе недобросовестных печников или так называемых печников, которые делают дома и строят крыши и берутся за печное дело. Ребята, и чтобы это исключить и показать уже другим клиентам, чтобы этого не было, что всегда выбирайте специалиста качественно. Все, едем мы к клиенту смотреть. Оставайтесь с нами. Едем вправо. Приехали к нашему хорошему клиенту. Сейчас мы с вами и посмотрим. Вот. Я сам это и переживаю. А вдруг там это и камин немножко подымло-то и осталось черное, или что-то с камином случилось. Ну давайте, ребят, смотреть. Мы его делали в позапрошлом году, уже прошел целый год. Все, пошли. Мы приехали к нашему хорошему клиенту. Сейчас уже вместе с будущим заказчиком тоже проходим. И все в режиме онлайн. Заказчик не готовился. Здравствуйте, Андрей. Здрасте. Вот, и не готовился, и не протирал там где-то, может, и подымил сам дымок. Давайте уже смотреть вместе с вами. И смотрим, что у нас, ребят, получается. Вот. Наш красавец камин. Пришел будущее, я думаю так, заказчик. Вот. Его ощущения от увиденного. Что скажете? Супер камин. Супер камин, да? За это вы готовы и платить такие деньги? И сколько такой будет стоить камин? Ну, это мы уже оставим за кадром. Вот. Сколько он будет стоить? На дверка здесь получается меньше, чем у меня. Ну, а чуть меньше. Но по
по контуру она получается... вот, Тут поддун даже снизу такой. да, вот хорошая. Вот видите, ребят, никакого здесь и дымления нету, что вы видели чуть ранее. Вот мы открывали, полностью дым валит и с камина. Уже прошло чуть больше года. Вот как видите, вот тоже никаких, как ранее видели, трещин нету. Мне сделали камин. Вот швы все, видите, вот лаком все и пропиталось, все стало отлично. И кирпич смотрится как А кирпич это какой? шоколад. Это Лода, Латвия. Вот, а снизу украинские клинкеры. Вот здесь стоит подача воздуха с улицы. Вот как вы, ребята, уже ранее видели в моих видео. Вот, видите, все открывается, все спокойненько работает. Воздуха вполне хватает, так как объем помещения большой. И еще плюс воздух заходит и из кухни, и из ванной. То, что здесь все работает Шикарный камин. в порядке. Вот, ребят, видите, сам уже будущий заказчик Виктор, он уже сам убедился и на своей ошибке, что нервы стоят дороже денег. А вот если бы здесь бы происходило все с этим камином, все было черное, то весь потолок был бы черный, все было... Сейчас мы вместе с заказчиком Андреем затопим камин, проверим, как он работает. Задвижка открыта, да? Да. Все открыто. Вот видите. Заказчик быстро справляется и с укладкой дров, так как он уже все знает, уже привык. И к камину. Да, они уже с ним не подружились. Знают все его нюансы, вопросы. Вот видите, ребят, вот как подается свежий воздух с улицы, вот здесь получается стеночка вся чистая, вот, справа, слева. А мы просто и хотели и с другим и клиентом и приехать. Это когда, наверное, в пятницу вот мы думали с ним приехать. Вот все, ребята происходит в режиме онлайн. Я от вас ничего это и не скрываю. Все как есть, без всяких постановок. А я вот думал, что швы и не пропитаются и будут такими, как пятнами. Вот, а сейчас швы и пропитались, все стало хорошо. Что, ребят, первый розжиг. Наверное, вы редко, да, топите? Не часто. Случай к случаю. Ну, раз в Когда месяц. сало есть. Когда сало есть. Когда сало есть, да. Ну, шучу. Ну, С друзьями почти постоянно. друзья, постоянно. Так где-то раза два, наверное, в месяц. Раз в месяц. Ну, а зимой чаще немножко, да? Бывает. Ну, так еще зимой особо не было. А в том году? А, там, да, ремонты эти были, все, да, как бы времени особо-то не было. Тепло от него идет. Ну, когда сидите, да, идет тепло. Здесь открыто, то жарко. Идет. Конечно, хотелось бы такой каминчик. Ну, за те деньги, это, конечно, бы, как бы, сделали. Уже потом ее обложили бы плиткой. Не, ну, камин шикарный, да, тут ничего не скажешь. Вообще здорово, да. С огоньком и отдыхаешь. Ну, да. Как сказали немецкие коллеги, у человека и природа и заложено быть около огня. Я покажу Степану. А, Степан, пожалуйста, фоткайте. Даже можно на видео ставить. Ну, снимите его. Что? Он говорил, что и прогорит, и там дыма не будет. Но мы когда и закрывали дверцу, он просто тух, открывали, то полностью туда все такое черное и вылетало. И все спереди, все полностью было черное. А если бы сделали бы ремонт, бы отделку и затопили бы его, я не знаю, что было бы. Вот, ребята, вот, как видите, камин и потихоньку и разгорается, горит. Вот. Никакого мы дымления и в процессе горения не наблюдаем. Дверку закрываешь, тоже нормально все. Да он еще лучше, да. Где-то, ну что ж гудит, как паровоз. Ну, как бы сейчас вот такая сильная тяга и не... Разгореться, ну,
Сейчас такая... Разрядился. Да, немножко поджимается, да. Ну, так может как бы так и спокойно гореть. Но те постоянно жмутся. Эти вот сами. Вот польская дверка. Да. Вот сейчас мы закроем. Снизу мешает это. Все. Тоже А- воздух подтягивает сюда и все. А подушка. Либо если открыть, то с улицы. А с улицы идет? Уже лучше. Сейчас идет. Ну да, вот видно, что эти чистые стеночки. А можно было вот и в следующий раз как можно делать, как... Ну, сейчас я и узнал, что немцы, они вообще делают и подвод воздуха сверху. То можно было и... Не снизу, а сверху. И по всей стенке, да. Ну, кто как делает. Кто снизу, кто с задней части. Вот, как бы так. Ну, и работает так тоже все. Главное, что была и подача, а уже как ее и систематизировать, уже от возможностей печника все зависит. Вот, ребят, уже у нас пошло почти 5 минут, и все снято в режиме онлайн. Все работает. Ну, огонь цвета нормального, вот такой вот. Ну, огонь, да, как есть. Ну, чуть меньше, чем месяц. Ну да, сейчас и ребята, Тоже так вот идет в бок. сейчас труба и прогреется еще тяга, создаться лучше, будет все нормально. Ну, как видите, дымления нету. Все работает, все отлично. Если бы он бы сделал мне так, то, ну, может быть, и пошло бы. Но он еще сделал сзади и с ходами, типа, как каменопечь. Он сделал, получается, не так идет, а сразу ну, туда идет. Ну, крутится. Хорошо он горит. Спокойно. Ну, камин, в принципе, так и должен и гореть. Это и не печка, чтобы он не гудел, а спокойно горел, экономил дрова, время и любоваться огнем. Так, мы уже смотрим около 6 минут. Виктор, и что скажете от увиденного? Отлично. Все отлично? Дыму совсем не выходит ни капельки. Ни капельки. Все работает. Хорошо. Можно придушить немножко, Можно, да. чтобы горел. Ну, чтобы и поток воздуха и входил больше. Воздух типа не заходит, да? Да. И тогда он будет гореть Будет дольше. медленнее, дольше. Ну и так и лучше вариант такой, чтобы дрова быстро не загорали. Ну, будет и работать как электрокамин. Типа электрокамина, тихо, спокойненько. Мне сейчас наоборот как бы раздувает, да? Сейчас больше еще. Ну, все, закрыл. Приоткрываешь чуть-чуть, и слышно даже. Будет. Угу. Здорово. Закрыл ровное пламя. Ну, еще мы пару минут побудем и поедем уже. Не будем тревожить нашего клиента. Да, поехали наш. Мы Да. не будем уже стоять как просто. Не, ну все равно пусть зрители тоже и посмотрят, чтобы уже не было потом нюансов и вопросов. И как бы для меня тоже будет и проверка спустя целый год. Увидеть свой и камин. Ну. Ну, так у нас, ребята, получается, как видите сами. У нас сегодня получился остросюжетный такой ролик от дымящего камина к спокойному и умиротворенному горению уже как бы нашего и камина. Сам уже и будущий заказчик это все дело и увидел, он уже довольно все это дело переосмыслил и понял. Ребят, ну все, мы сейчас уже поедем, не будем отрывать нашего и заказчика. От нашего, не будем отвлекать нашего заказчика, сегодня суббота, пусть он уже отдыхает, ну а мы с вами, ребят, поедем. И для будущих клиентов делайте свой выбор правильно, чтобы все было в порядке. Но мы остаемся с вами и еще с вами немножко поработаем. Все. Ребята, как видите, это видео и
получилось и для меня, и для нашего будущего, я думаю, так, заказчика, таким неожиданным все получилось и в режиме онлайн. Мы поехали, сняли это видео, вот. Мы тут же и в процессе, когда мы ехали, я и позвонил нашему классному такому и заказчику, клиенту, которому мы в том году делали камин с кирпича Влоды, он и согласился любезно нас принять. Вот. Мы приехали с Виктором. Вот. Он при нас же все, как вы, ребята, видели, и растопил камин. Он не готовился, до этого его не протапливал. Он его где-то уже не топил около месяца. При такой топке камин мог бы и подымет, так как на улице, как видите, сырая и погода, вот, и мог образоваться и застой и в трубе в виде влажной пробки, но, как видите, все и сработало, и нормально. Наш уже, так сказать, прошлый заказчик Андрей остался доволен, а будущий заказчик Виктор, он просто и стоял в недоумении, очень был уже доволен, когда мы ехали от клиента нашего Андрея. Также он говорит, там нет никаких вопросов, все прекрасно и работает. Сейчас вот и сынишка смотрит, как папа сам себя снимает, ему это интересно. Вот, ребята, и будущим клиентам, и заказчикам всегда старайтесь и выбирать правильных и ребятам независимо, или кто будет там делать крышу, или класть кладку, или делать камин, или вложить плитку, всегда смотрите их работы, будь то по фотографиям, будь то уже и приехать, не поленитесь, посмотрите и вживую, и почему? Потому что слова говорят одно, а на деле получается другое. И для этого, если я печник, я буду заниматься своим делом и развиваться. Получается, и человек, он там же делает крышу, он там делает стены и решился взяться делать этот и камин. До этого он, конечно, делал группки, но совершенно другая и система и камина. Это не как в группке, там, получается, у него был сделан купол и отверстие. И, получается, еще за этим отверстием были и хода. И, конечно, даже и чисто и логически порассуждать, как может дым туда зайти, еще пробежаться и по каналам, и выйти в трубу в 5 кирпичей. Ребята, и такого быть как бы и не должно. Всегда смотрите внимательно, чтобы все было в порядке и правильно. Я уже много и говорил. Еще мне вчера тоже прислал заказчик, я так думаю, будущий, с Драгичина фотки уже другого и камина, и снял видео, как он работает. Там еще ситуация, я думаю, будет, ребята, и похуже. Там, получается, он и закрывает дверку, и полностью все, весь дым вылетает не в трубу, а вылазит из всех щелей. То, что это тоже будет для вас интересно, я это постараюсь и вставить вместе с фото и видео на это видео. Все, ребят, всем спасибо за просмотр. Не забывайте такие ставить классы, поддержите мой канал и подпиской. А если кому нравится и сюжет, или вы что-то и хотите и добавить, вы можете и писать и в комментариях. Также жмите на колокольчик. Все, ребят. Всем пока и до новых встреч. Оставайтесь.